на канале Малышканцы, и сегодня мы в соляной пещере Сонечки. Сейчас Сонечка попробует скатиться с горки, и Машенька вон там играется. Сейчас она уже тоже будет катиться с горки. Сонечка, ну что, пойдешь? Она боялась сначала. Давай. Пойдешь с горки? Сейчас Машенька тоже пойдет. Машенька, ты накаталась? Да. Опа, как классно! Еще пойдешь? Ой, как классно! Встаем. Опа. Сонечка, посиди пока тут. Сейчас Машенька будет кататься. Накаталась? Давай, иди ко мне. Сейчас Машенька тоже вот такая Машенька. Ой, Сонечка боится. Мы в соляной пещере. Вон там написано, тут черепашки всякие. Машенька вон, она у меня везде уже побывала. Вот, и она уже катается на острове. Сонечка боится. Сама говорила, что я буду играться в песочке, я буду играться в песочке. Да вот, играется в песочке, не может слезть с рук. Я говорю, Машенька, смотри, мама села же. Я ж ей сказала, что постираю ее одежду. Мама села на песочек, а она не хочет. Ей, наверное, неприятно, потому что она не хочет, чтобы одежду пот. А маленькая уже на колечках из горки, и вон там побыла, и покопала. И вон там мы дальше даже побыли, вон в той штучке. Сейчас мы вам покажем. Сонечка, что ты боишься? Давай хотя бы посмотрим, что тут у нас есть. Вот мы тут с Машенькой рисовали, пока Сонечка сидела и смотрела мультики. Вот такую картинку мы с Машенькой нарисовали. Всякие такие штучки у меня девочки такое давно просили. Но Соня боится, потому что тут песок. Сонечка, останешь сюда на подушечку? Смотри, подушечка. Хотя бы на подушку встань. Давай аккуратненько, аккуратненько. Давай, аккуратно. Давай сейчас подвинем подушечку, чтобы ты... Так, у нас тут есть светофор. Ой, Сонечка не дотянется на него. Сейчас Сонечку подниму. Так. Так, это что? Желтенькая. Желтенькая. Так, свет. Чик. Вот так желтенькая. Соне нравится. Давай. О, смотри, ручки мыть кран. Давай покрутим его, садись. Да не буду я тебе ножки опускать. Сонечка, просто сядь вот так. Да ничего там страшного. Боится. Ну ничего. Так, давай сейчас вот так вот ножки подвинем. Крути кран. Будешь крутить кран? Крути. Это горячее, это холодненькое. Горячую покрутила? Ну молодец. Холодно же на улице. О, смотри, звонить будет Соня папе? Будет звонить или маме? Будешь? Давай позвоним. Соня сейчас звонить у нас будет. Вот это Соня крутая. Звонит по телефону крутому. Так, опа. Все, позвонила папе. Молодец. О, смотрите, у нас тут розетка. Здесь только аккуратненько маленьким. А то может, опа, пальчик и ток ударить. Так что аккуратненько с розетками такими. Ну, это уже сломано, ее просто сюда прикрепили. Так, машинки для мальчиков. Какую включим? Красную? Красную, оранжевую или синюю, или зеленую, или беленькую? Какую? Беленькую. Беленькую. Вот, беленький Соня у нас выбрала. Соня похожа на папу. Папа любит беленький, и Сонечка любит беленький. А Машенька похожа на меня. Я мама ее. И Соня. Так, беленький включаем. Так, давай еще синенький, зелененький. Давай этой ручкой, чтобы ребята тебя видели. Оранжевенький и красненький, и розовенький. Давай, опа, ура! Ура, ура! О, какие штучки. Смотрите, ложечки, вилочки, да, как Соня кушает. Так, о, Маша и медведь твои любимые, да? Мишка, лисичка, ежик. А где Маша же? А, вот у нас тут зайчик, лисичка и зайчик. Собачка, коза и хрюшка, и два волка. Они всегда прячутся от Маши, да? Сонечка у нас любит смотреть Машу. А, вот она у нас Маша. Да, самый любимый герой Сонечки, да? Маша? Маша. Пойдешь? Только нужно встать, чтобы к Машечке подойти. Встанешь, Сонечка?
достанешь? Давай, да тут ничего. Да. Давай, давай, давай. Опа, встала. Встала. Ребята, в первый раз. Давай, да, Маша, достанет. Не достает. Представляете, Соня маленькая, не может достать. А ну-ка, давай подушечку подвинем. Может быть, Сонечка достанет. Как это так? Достала, ура! Сонечка, как ты ее обнимешь? Она же маленькая. Когда будет Маша большая, вот такая Соня испугалась, Маша. Когда на день рождения ей заказали, когда ей было 2 годика. Вот, Маша пришла такая огроменная, Соня побежала, она ж маленькая такая, и побежала. Мама, мама, да Маша, бабай. Вот. Ну, она маленькая, она прям вообще вот тут вот тебе под ножкой. А это что такое? О, а тут у нас какая-то почта есть какая-то. О, а в почте ничего, одна соль. А тут открывается нет. О, Матроскин и дядя Печкин едет на велосипеде. О, я пришла с работы, и там у нас спрашивали, вы знаете, как зовут коровок? Я говорю, Гаврюша. А все там смеются рабочие. Капец, она такая, ну, Ангелина, молодец. А это что? О, тут у А нас... это что? О. Сонечка, будешь играть в это? Все, ты победила свой страх, будешь скатываться с гор? Ой, какая классная штучка. Опа, глазки прям закругляют. Так, у ребятки. Какой это цвет? Тётий. А это? Тетя. Не знает. Синенький. Повтори. Тетики. Зелененький. Тетётики. Красненький. Катики. Ну так некоторые сломали штучки. У нас все, Машенька, у нас катится, будет Соня, Маша. Катимся? Опа! Как классно! Опа! Давайте на колечки последний раз, а то нам уже уходить надо. Давайте на колечки сейчас. Сонечка, ой, Машенька покатается. Давай, раз сюда. И 2 сюда, Машенька. Будешь кататься? А то Сонечка маленькая, боится вас. Ой, как классно! Машенька катается. Сейчас бумс упадет, да? Не упадет? Ой, как классно. Ну все, встаем. Ребятки, нам нужно уже идти. Мы вам в следующем видео снимем. Всем пока-пока. Сонечка, скажи пока-пока, ребята. Пока. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Ссылочка в описании. Всем пока-пока.